Ниночка, давай, начали. Это я, это, а вот теперь смотри-ка, а теперь, Ниночка, налетел ветер. И их перемешал. Перемешал. Положи их правильно. Вы не делали еще Нет. этого? Записывайте. Игра называется «Ветер». Ветер перемешал, а ты найди вначале сюда положи. Клади А. Бери А, клади сюда. А рядом клади синенькую Я. Нет, Я сюда клади. Я. Теперь положи сюда красную и называй ее. Говори. О, а рядом положи синенькая. Ее. Вот так будете играть дома в ветер. А теперь смотри, будем играть с Ниной в прятки.